Один. Всем привет! Я здесь Сегодня мы новенькая. будем делать костер. Но я здесь новенькая и... Всем привет! И сегодня мы Да будем... ты уже Все заново сделать. И мы будем делать сегодня костер. Короче, на заброшенном поле. Да? В общем, И скоро будет полнолуние. И я буду во сне ходить. Опять. Как всегда. А я может, только буду разговаривать. Кстати, Сейчас... это наш подписчик номер 1. Да, он сегодня пришел. Да. Только из школы. И не забудьте прийти на фан-встречу, мы обязательно придем. Да, у нас есть спички. Вот я не обещаю, просто у нее дела, она... И мы сегодня попробуем сделать факел и сделать костер. Костер мы будем делать из камней. Песок на всякий случай, потому что я всегда страхуюсь. И просто сено какое-то вон там. Это так тоже называется, да? Да. В общем, она бояка. Всем уже понятно. Ладно. Мы все собрали, вы видели, как играла музыка, и мы собирали. Ну что ж, мы короче, будем зажигать. Мы, короче, типа сейчас фоткаемся. Давайте, смотрите. Вот, короче, мы сейчас будем зажигать. Вы увидите. Смотрите. Вот, короче, вот спички. Мы начнем поджигать, и пока туда будет костер, мы, короче, фоткаемся. Давай зажигаем. Давай. Давай. Сейчас еще. А ты сюда, боишься? Сюда. Это наш фанат, и мы его учим, как поджигать. Да, он сам первый пришел. На фан-встречу. Ну, когда он нам предложил сделать фан-встречу, вот мы типа согласились. Я хочу... Я на вас, короче, оставлю ссылку на Инстаграм, кстати, или на ВК оставить ссылку? На Инстаграм. На мюзикл тоже. На мюзикл, если получится. Что у нас не получается? У нас, короче, ушла Алиша, ее позвали. Ее противный брат. Да я. Блин. Простите. Что человек? Я, короче, быстро попробую зажечь. И вот что получилось. Наконец-то. Ну, вам дам совет. Что не советую поджигать. Нет, ну, если поджигаете, тогда только иногда дуйте. Из-за этого получается больше. Можно иногда? Можно? Один хотя бы. Один. Короче, всем пока. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал. Всем пока. И не советую поджигать. И всем пока. Мы вас любим. И ждем вас на фан-встрече вот тут. Всем пока. Пока.